цели нашей жизни. И поэтому мы очень рады сегодня встречать вас здесь на тему нашего же форума, продолжения нашего форума «Женщины за мир». Знаете, давайте построим такие, будут микрофоны, вопросы из зала, вопросы из предложения, то есть у них будут микрофоны женщины с характером, женщины, которые умеют ставить перед собой сложные задачи, не сдаваться, находить силы, волю и достигать поставленных целей. В своем доме, на своей улице, в своем городе. А нас все надеются, что вот кто-то прилетит на голубом самолете и решит наши проблемы. Что появится кто-то гениальный, который знает лучше нас, умнее нас, мудрее, и обязательно волшебная волшебной палочкой также порешает. Чтобы сегодня женщин объединить свои усилия, чтобы протянуть руку помощи, поддержки и взаимопонимания. Также вторая задача, ради которой мы все собрались, и она наверняка сегодня самая главная, это написать наш мирный женский план. Сегодня, я так понимаю, мы ищем те моменты, те тонкие вещи, которые помогут нам с вами преодолеть те проблемы, которые уже существуют. Мы очень глубоко зашли в них, очень глубоко за эти два года. На вот эти организационные моменты с перевозкой. И общаясь с ними два месяца, я очень сильно переживала, очень Для меня это было очень болезненно. Я понимала, что завтра моя семья может оказаться в подобной ситуации. в Одессе, им есть огромное желание, чтобы они были буквально не только по Одесской области, буквально в каждом населенном пункте, чтобы было несколько человек, которые действительно могут всегда выйти на связь и помочь. Сказали сегодня правовая помощь. Я думаю, что наша с вами сила сегодня единственная, так же, как и сила всей нашей страны. Только вместе, от востока до любого, взявшись за руки, мы сможем вернуть мир, взаимопонимание и взаимоуважение. Поэтому мира всем Веры и удачи. И если женщина Украины, а я знаю, они объединятся, то не будет того мужчины, который сможет поднять на них руку. Спасибо большое. Мира, удачи и здоровья.